специально для этого зала. Это не то, что купили готовую продукцию, установили. Нет, специально делались. Вот они, можно увидеть симметричность вот этих вот цветочков где-то здесь на этой лепнине, да, на этой резьбе по дереву или на, посмотрите, вот на бархате ручной работы итальянских мастеров. И зеркальце, вот увидите, вот зеркальце тоже сделано в острой мрамор, специально вот для этого места, видите, как оно потом вписывается. Дальше я хочу обратить ваше внимание на эти два ситника. Это подарок того индийского махараджа, который туда присутствовал на открытии. Они сделаны из черного красного дерева, это единственное дерево, которое ходит. Инкрустация полных ценных камней, серебра, вот, перламутры, а наверху еще и горный хрусталь. И не менее два уникальных коралла, это один тип кораллов. Чем уникально, тем, что на одном подарочном сантиметре нужно брать больше 100 узлов. И для того, чтобы эти узлы попадать, искали маленькие детские узлы. И вот эти работы персидских ковров называются «Дорога в бездну». После окончания теряли зрение дети. Поэтому «Дорога в бездну». Далее, когда